Доброго времени суток, дорогие телезрители! В эфире НВК Саха, программа про авто 14. Мы обсуждаем темы и поднимаем вопросы, которые касаются безопасности дорожного движения. В студии работает Руслан Ачиров. В течение следующих 25 минут вас ждет много интересной и полезной информации. Итак, смотрите в сегодняшнем выпуске. Статистика происшествий, что случилось на дорогах республики за последнюю неделю. Рубрика «Детская площадка». Внимание, дети-пешеходы. Как обжаловать постановление по делам об административных правонарушениях, зафиксированных в автоматическом режиме средствами фото-видеофиксации. Рубрика «Полезное за минуту». Сроки действия водительских удостоверений и продление срока их действия. А в конце программы, по традиции, наша популярная и любимая вами рубрика «Тест ПДД», который сдаст актер Нургун Черов. А в начале выпуска предлагаем вашему вниманию обзор происшествий на дорогах нашего региона. На автомобильных дорогах республики с 6 по 12 мая зарегистрировано 12 дорожно-транспортных происшествий, где пострадало 13 человек, в том числе 6 несовершеннолетних. Так, 10 мая в 16 часов дня при выезде с дворовой территории дома номер 38 проспекта Ленина 44-летний водитель автомобиля Hyundai Tucson не предоставил преимущество в движении электросамокату, в результате чего произошло дорожно-транспортное происшествие. Электросамокатом управлял 34-летний мужчина и перевозил на нем несовершеннолетнюю дочь. При ДТП она получила телесные повреждения, ей назначено амбулаторное лечение. По данному факту проводится проверка. 12 мая ранним утром 31-летний водитель автомобиля Toyota Land Cruiser Prado, будучи в нетрезвом состоянии и не имея права управления транспортным средством, решил прокатиться на машине по улицам города. Около 6 часов утра на улице Кальвица правонарушитель не пожелал подчиниться законному требованию инспекторов и, увеличив скорость, продолжил движение. В ходе преследования мужчина игнорировал сигналы светофора, создавая тем самым угрозу жизни и здоровью окружающих. В результате на перекрестке улиц Богдана Чижика-Богатырева совершил столкновение со стоящим на запрещающем сигнале светофора автомобилем Toyota Corolla. Состояние опьянения водителя подтверждено проведенным освидетельствованием. Результат составил 0,84 мг на литр в выдыхаемом воздухе. В отношении правонарушителя составлены административные материалы. Водитель Toyota Corolla был доставлен в медучреждение для дальнейшего обследования. По данному факту проводится проверка. 6 мая во дворе дома номер 2 на улице Чекалова 31-летний водитель, управляя автомобилем Toyota Premio, совершил наезд на 7-летнего пешехода, который в момент ДТП следовал домой. В результате происшествия пешеход получил ушибы и ссадины. 8 мая возле дома номер 20 по улице Лермонтова при выезде с прилегающей территории 38-летний водитель автомобиля Subaru Forester совершил наезд на 10-летнего велосипедиста. В медучреждении несовершеннолетнему велосипедисту диагностировали закрытый перелом, ушибы и ссадины. По данным фактам ДТП проводятся проверки. Дети – самые уязвимые участники дорожного движения. Их безопасность на дороге целиком зависит от поведения взрослых. Скоро начнутся летние каникулы, и дети большую часть времени будут проводить на свежем воздухе. Уважаемые родители, обратите внимание на то, где ваши дети катаются на электросамокатах, велосипедах, самокатах, роликовых коньках, скейтбордах. Летом резко возрастает травматизм и смертность из-за нарушения правил езды именно на этих средствах передвижения. Учите своих детей правилам дорожного движения. Будьте для них примером безопасного поведения на дороге. В России водительское удостоверение действует 10 лет. Потом его необходимо заменить. Штраф за вождение с просроченными правами колеблется от 5000 до 15 тысяч рублей. В какой срок нужно это сделать и как? В нашей постоянной и очень полезной рубрике. На сегодняшний день на территории Российской Федерации национальные водительские удостоверения выдаются на 10 лет. По постановлению 626, постановлению правительства Российской Федерации, водительские удостоверения, которые окончились в период с 1 января 2022 года по 31 декабря 2024 года, автоматически продлеваются на 3 календарных года. Для продления водительского удостоверения необходимо обратиться в территориальное подразделение госавтоинспекции, при себе иметь медицинское заключение.
простонародье шоферская медкомиссия. Государственная пошлина в размере 2000 рублей и паспорт гражданина Российской Федерации. С наступлением летнего сезона на улицах все больше появляется так называемых мобильных средств передвижения. Это велосипеды, мопеды, мотоциклы, электросамокаты. По новым правилам водители электросамокатов также могут быть оштрафованы за нарушение правил дорожного движения. Какие есть еще изменения, какова статистика и ответственность водителей таких средств? Об этом мы сегодня поговорим с инспектором отделения пропаганды и безопасности дорожного движения Управления ГИБДД МВД по Республике Саха-Якутия Владимиром Ощепковым. Владимир, здравствуйте. Здравствуйте, Руслан. Скажите, какова статистика по дорожным происшествиям, связанным с велосипедистами? Ну, у нас статистика, конечно, в этом году уже, можно сказать, практически начался, опять же, с мая, да, как и в прошлом году, да. Но в прошлом году у нас в начале мая было всего лишь 1-2 дорожно-транспортных происшествия с участием велосипедистов. Ну, а в этом году только за эти выходные у нас 3 детей пострадали. Ну и, в принципе, с участием велосипедистов, да, у нас уже зарегистрировано 4 дорожно-транспортных происшествия. Из них в 3 дорожно-транспортных происшествиях различные травмы получили несовершеннолетние дети. Вот можно ли назвать какие-то самые распространенные происшествия, связанные с велосипедистами? Ну, самые распространенные нарушения велосипедистов, ну, как мы, в принципе, сами видим в городе, да, это нарушение правил перехода проезжей части по пешеходному переходу. То есть они не спешиваются, да, ну и, соответственно, таким образом, опять же, показывают очень плохой пример для подрастающего поколения. Ну и основная также сейчас у нас, мы уже знаем то, что в центре города, да, у нас имеется уже велодорожка, и, соответственно, согласно правилам дорожного движения, велосипедисты, если нету велодорожек, то могут тоже передвигаться по краю проезжей части. Ну а если есть велодорожка специально отведенная для велосипедистов, ну и, соответственно, также для самокатчиков, ну и также вот для новых средств индивидуальной мобильности, они уже должны передвигаться только по велодорожкам. Какие основные правила безопасности, соблюдения, да, правил дорожного движения, особенно вот, в условиях городской среды, можно, наверное, напомнить? Ну, в условиях городской среды, конечно, велосипедистам нужно помнить, что они, опять же, являются участниками дорожного движения. Не просто участниками, а полноценными участниками дорожного движения. И они должны соблюдать все те требования правил дорожного движения, которые у нас есть на данный момент. То есть они должны соблюдать правила в части касаемого, как они управляют транспортным средством, допустим, да, вот как мы видим в городе, да, уже начали появляться велодорожки, и, соответственно, они должны соблюдать те требования, которые, опять же, позволяют водителям велосипеда быть уже более защищенными, можно сказать, да, так как велосипедист у нас, опять же, лицо, которое более подвержено к травматизму, можно сказать, да. Любое падение с велосипеда, да, то есть не только с велосипеда, но и со всех транспортов такого вида, да, то есть самокаты, также вот эти электросамокаты, да, в любом случае при падении, будь это взрослый, тем более если еще ребенок, то он в любом случае получит какие-либо травмы. Поэтому нужно в первую очередь, конечно, защитить себя, это, опять же, знать правила дорожного движения, где он может кататься и где нельзя, ну и где следует быть более внимательным, да. Ну и опять же нужно защитить себя средствами защиты, то есть это как минимум велошлем, да, ну и, соответственно, перчатки, налокотники и наколенники. Какая ответственность предусмотрена за нарушение правил дорожного движения вот именно велосипедистами и как она реализуется на практике? Ну, реализуются на практике также сотрудники госавтоинспекции при нахождении на службе, да, то есть при патрулировании они также могут выявить водителя велосипеда, да, и также на него составить административный материал по статье 12.29 Кодекса административных правонарушений Российской Федерации, да. Опять же, это касаемо перехода проезжей части, да, то есть если он не спешивается, то также ему может грозить статья 12.29, да, несоблюдение правил дорожного движения велосипедистам, да, ну и также
Если управляет велосипедом в состоянии опьянения, тут уже согласно части 3 статьи, также 12.29, на водителя велосипеда может быть составлен административный материал, да, и штраф там полагает 1000 рублей. Мгм. Какие основные тренды в использовании средств индивидуальной мобильности вы наблюдаете в нашем регионе? Ну, тренды мы уже сами, как видим, да, у нас уже появились новые агрегаторы, которые дают в аренду электросамокаты, да. Ну и, в принципе, также данными самокатами могут воспользоваться практически все желающие, да, ну, за исключением, опять же, возраста, да, так как маленький ребенок, в принципе, не может управлять данным транспортным средством в силу своего возраста, ну и, соответственно, опять же, роста и веса. Ну и также дети до 7 лет, в принципе, могут кататься на данном средстве только по тротуарам, да, ни в коем случае не должны выезжать на дорогу, да. Ну и тем более самое опасное у нас, как бы, можно сказать, дорожная ловушка является не на дороге, а, как мы понимаем, да, ну а получается у нас самая, ну, такая опасная дорожная ловушка, можно сказать, именно для самокатчиков, ну и не только, да, и также для велосипедистов является дворовая территория, где у нас машины не только стоят, но и, соответственно, также ездят. Поэтому даже если когда ребенок катается в дворовой территории, он должен кататься не по дороге, да, в дворовой территории, а именно по тротуарам, коих у нас, к сожалению, не так уж много, да, ну и поэтому родителям надо всегда помнить об этом, ну и, соответственно, напоминать своим детям, ну и рассказывать, чтобы они управляли данными транспортными средствами, опять же, соблюдая правила дорожного движения. Спасибо. Друзья, ну, я напоминаю, что у нас в гостях был инспектор отделения пропаганды и безопасности дорожного движения Госавтоинспекции Республики Владимир Ощепков. А мы продолжаем. Более 160 автоматических камер фото-видеофиксации установлено в Якутии на федеральных и региональных дорогах. По данным Госавтоинспекции, за январь-февраль этого года по доказательствам, полученных с таких камер, вынесено более 30 тысяч административных постановлений. В какие сроки и как обжаловать такие постановления, смотрите в следующем сюжете. В соответствии с требованиями статьи 30.3 КоАП Российской Федерации жалоба на постановление по делу об административном правонарушении может быть подана в течение 10 суток со дня вручения или получения копии постановления. А в случае пропуска срока указанный срок по ходатайству лица, подающего жалобу, может быть восстановлен должностным лицом, правомочным рассматривать жалобу. Срок и порядок обжалования постановлений по делам об административных правонарушениях, зафиксированных в автоматическом режиме средствами фото-видеофиксации, обжалуются в управлении ГИБДД. Подать можно как на сайт www.gibdd.ru, также через госуслуги. Ну, в основном сейчас все подают через госуслуги. Обращения, поступившие через сайт ГИБДД, обязательно прикладываются оригиналы заявлений с подписью, со всеми документами. Потому что без подписи обращение рассматриваться не будет, будет обращение возвращено гражданину. На основании части 1 статьи 30.1 КоАП Российской Федерации постановление по делу об административном правонарушении может быть обжаловано лицами, указанными в статьях 25.1, 25.5.1 КоАП Российской Федерации. К ним относится лицо, в отношении которого ведется производство по делу об административном правонарушении, потерпевший, законные представители физического лица, законные представители юридического лица, защитник и представитель. Также на каждое постановление обращение подается по отдельности. Если обращение подается в одном обращении указаны все постановления, соответственно, также остается без рассмотрения и возвращается гражданину. Соответственно, ответ дается по указанному адресу, на электронный адрес или на почтовый адрес. Бывают такие случаи, когда водители, собственники транспортных средств продают свои транспортные средства, а, соответственно, новый владелец не ставит на учет вовремя. И получается, что по фото-видеофиксации постановление выносится на старого собственника. Обязательно это нужно контролировать, проверять. Также по указанным номерам телефонов или по адресу можно подойти и узнать, поставил гражданин
на учет на себя переоформил транспортное средство или нет. Срок рассмотрения жалобы на постановление по делу об административном правонарушении подлежит рассмотрению в 10-дневный срок со дня ее поступления со всеми материалами дела в орган, должностному лицу, правомочным рассматривать жалобу. Всю консультацию вы можете получить по адресу проспект Михаила Николаева, дом 10/2, кабинет 102 или по телефонам. А мы двигаемся далее. Дети – самые активные, подвижные участники дорожного движения. Дети-пешеходы, дети-пассажиры и дети-водители велосипедов, мопедов и других мобильных средств передвижения. Во всех этих статусах предельная внимательность, знание правил движения с малых лет необходимы. Согласно правил дорожного движения, его участниками мы становимся сразу, как только выходим из дома. В первую очередь в городской среде это из подъезда, ну и, соответственно, становимся уже участниками дорожного движения как пешеход. Ну и, соответственно, также пешеход у нас является полноценным участником дорожного движения, и он должен также соблюдать все правила дорожного движения. То есть для того, чтобы себя обезопасить, надо в первую очередь знать правила дорожного движения. Ну и не только когда мы выходим на улицу, допустим, в дворовой территории, мы должны также не забывать смотреть по сторонам для того, чтобы убедиться в безопасности своего перехода. В дворовой территории у нас также машины не только стоят припаркованные, но и также ездят. Ну и в данном случае у нас бывают дорожные ловушки, так называемые, когда пешеход выходит с подъезда, идет к своей автомашине, и в это время он, получается, выходит из стоящего транспортного средства, и, соответственно, может попасть под колеса двигающегося уже транспортного средства. Не забывайте и о самых уязвимых, маленьких участниках дорожного движения. Необходимо постоянно проводить профилактические беседы со своим ребенком, повторять, как переходить дорогу и вести себя не только на проезжей части, но и в зоне дворовой территории. Не стоит выбегать из-за стоящих транспортных средств. Ну и, соответственно, также нельзя играть в подвижные игры возле проезжей части, если это даже касается в дворовой территории. В дворовой территории у нас есть место для игр для детей, это детская площадка. Там ребенок может играть спокойно и в мячики, и бегать, и, соответственно, также может кататься на велосипеде спокойно на детской площадке. Ну а на велосипеде я рекомендую родителям, опять же, повторить правила дорожного движения, ну и, соответственно, объяснить своим детям, что кататься в дворовой территории на велосипеде строго запрещено, так как это в первую очередь очень опасно, и из-за стоящих транспортных средств не только пешеход может попасть в дорожно-транспортное происшествие, но и велосипедист также из-за своей скорости может попасть в дорожно-транспортное происшествие еще чаще. Ну, если у вас ребенок катается на велосипеде, то нужно повторить с ним правила дорожного движения, ну и объяснить, где можно кататься. То есть кататься можно только по велодорожкам, на детской площадке на самой, если она позволяет, Ну и, соответственно, ни в коем случае нельзя кататься детям на проезжей части, ну и, соответственно, также играть возле проезжей части. Как показывает статистика, только с начала мая этого года зарегистрировано уже 4 дорожно-транспортных происшествия с участием велосипедистов. Из них в 3 случаях были дети. С удовольствием хочу приступить к нашей постоянной и любимой многими рубрике, в которой горожане проверяют свои знания правил дорожного движения. По традиции наш экспресс-тест состоит из 10 вопросов. Сегодня ответит на них актер Нюргун Черов. Нюргун, здравствуйте. Здравствуйте. У нас такой есть традиционный вопрос всем участникам. Какой у вас водительский стаж? 3 года, 3-й год. 3 года. Угу. Волнуетесь? Да, сильно. Мы желаем вам удачи. Итак, первый вопрос. Внимание на экран. Каким транспортным средством разрешено движение прямо? Варианты ответов: только грузовому автомобилю, легковому и грузовому автомобилям, грузовому автомобилю и автобусу. И 4-й вариант: всем перечисленным транспортным средствам. Мой вариант 3-й. Грузовому автомобилю и автобусу. Грузовому автомобилю и автобусу. Принято. В какой из дворов вам можно въехать в данной ситуации? Варианты ответов: повороты во дворы запрещены, только во двор направо, только во двор налево. И 4-й вариант: в любой. 4-й, в любой. В любой. Принято. Следующий вопрос. Разрешена ли вам остановка в этом месте? Варианты ответов: разрешена,
разрешена без заезда на тротуар. И третий вариант – запрещена. Ну, кажется, запрещена. Третий вариант. Да, третий вариант. Принимается. Следующий вопрос. Можно ли вам на перекрестке выполнить разворот, двигаясь задним ходом? Вариант ответов – можно. Второй вариант – можно, если при этом не будут созданы помехи другим участникам движения. И третий вариант – нельзя. Нельзя. Третий вариант Да, выбираем. третий вариант. Принято. Разрешается ли вам выполнить обгон в данной ситуации? Вариант ответов – разрешается. Второй вариант – разрешается только если скорость трактора менее 30 км в час. И третий вариант – запрещается. Запрещается. Выбирайте третий вариант. Да, третий вариант. Принято. Следующий вопрос. В каком из указанных мест вы можете поставить автомобиль на стоянку? Варианты ответов только В. Второй вариант Б или В. Третий вариант в любом. Первый вариант только В. Вариант номер 1 только В. Принято. При въезде на перекресток вы, варианты ответов, должны уступить дорогу обоим транспортным средствам. Второй, должны уступить дорогу только автомобилю. И третий вариант, имеете преимущество перед обоими транспортными средствами. Вариант первый. Вариант номер 1, должны уступить дорогу обоим транспортным средствам. Да. Принято. Какие из перечисленных требований являются обязательными при перевозке детей? Вариант ответов. Перевозка детей в возрасте до 11 лет включительно на переднем сидении легкового автомобиля должна осуществляться только с использованием соответствующих детских удерживающих систем, устройств, соответствующих весу и росту ребенка. Второй вариант. Запрещается перевозка детей в возрасте младше 12 лет на заднем сидении мотоцикла. И третий вариант. Оба требования являются обязательными. Вариант третий. Оба требования являются обязательными. Принято. Следующий вопрос. Эти знаки обязывают соблюдать дистанцию. Варианты ответов. Менее 70 метров на протяжении 100 метров. Не менее 70 метров на протяжении 100 метров. И третий вариант. От 70 метров до 100 метров. Второй вариант. Второй вариант. Не менее 70 метров на протяжении 100 метров. Да. Принято. Следующий вопрос. Обязан ли водитель подавать сигналы указателями поворота при начале движения в жилой зоне, обозначенной соответствующим знаком? Вариант ответов – обязан. Второй вариант – обязан только при наличии в непосредственной близости пешеходов. И третий вариант – не обязан. Вариант первый. Обязан. Обязан. Принято. Итак, Нюргун ответил на все 10 вопросов. И сейчас результаты проверит преподаватель учебного центра «Фаворит» Максим Данилов. Всем доброго дня. Нюргун ответил на 10 вопросов. И давайте проверим ответы. По первому вопросу, здесь у нас организовано полосное движение. Каждый светофор светит по своей полосе. Правильный ответ: здесь прямо может двигаться только грузовик. На втором билете здесь мы можем двигаться только направо. По правилам дорожного движения налево езда запрещена. В вопросе номер 3. Остановка, стоянка возле сплошной разметки запрещена. На перекрестке езда задним ходом запрещается. На нерегулируемом перекрестке обгон запрещен, но здесь у нас знак приоритета имеется главная дорога, поэтому трактор обогнать мы можем. В этом вопросе ответ вариант В, так как здесь у нас вне населенном пункте мы находимся. Синяя табличка об этом говорит. Ответ А и Б действуют только в населенных пунктах. На данном перекрестке кругового движения мы должны пропускать все транспортные средства, двигающиеся по полосам. Дети до 11 лет включительно на переднем сидении обязаны быть пристегнуты специальными удерживающими средствами, и на мотоцикле на заднем сидении
запрещается перевозка детей. Этот знак обязывает нас соблюдать дистанцию 70 метров на протяжении 100 метров. Такой знак обычно у нас устанавливается на ледовых переправах, мостах и длинных тоннелях. Указатель поворота водители должны включать везде, в жилых зонах, перед началом маневра и в конце маневра. Ответ обязан. А мы подвели итоги по вопросам. Нюргун молодец. Поздравляю, это, по идее, очень хороший результат. Также хотел бы рекомендовать Нюргуну, ну и вообще всем участникам движения, даже те, которые сдали права, те, кто готовится к экзаменам, обязательно повторять правила дорожного движения, потому что правила дорожного движения каждый год меняются. Вот. А также хотел бы рекомендовать свой YouTube-канал «Максим Вождение Якутск». Там мы с учениками разбираем интересные дорожные ситуации. Это будет полезно и для начинающих водителей, и для водителей со стажем. Вот и подошла к концу наша передача. Дорогие телезрители, будьте бдительны, соблюдайте правила дорожного движения и берегите себя. До новых встреч в эфире.